сегодня такое атмосферное ASMR-видео. Я буду читать сказки у костра. Сейчас только подкинем чуть-чуть еще травишечек. А то сейчас быстренько все сгорит, и все я буду делать. Я надеюсь, меня будет хорошо слышно. По крайней мере, это будет моя первая попытка. В общем, если что, я постараюсь сделать субтитры на английском, внизу там. Но буду читать сказки Николая Толстого. Сказки необычные, называются «Русалочьи сказки». И, значит, первая сказка «Русалка». Во льду дед Семен бьет прорубь, рыбку ловить. Прорубь непростая, налажена с умом. Дед обчертил пешной круг на льду, проколупал яму, посередине наладил изо льда кольцо, а внутри его ударил пешней. Хлынула спертая студеная вода, до краев наполнила прорубь. С водой вошли рыбки. Сниток. Малявка, плотва. Вошли, поплавали, а назад нет ходу. Не пускает кольцо. Посмеялся своей хитрости дед Семен, приладил сбоку к прорубе канавку, сачок заводить и пошел домой ждать ночи. Когда и большая рыбина в прорубь заходит, убрал дед Семен лошадь и овцу, все свое хозяйство и полез на печь. Ух, какой! Ух, какое у меня кострище! Так. А жил он вдвоем со старым котом на краю села в Мазанке. Кот у деда под мышкой песни запел, тыкался мокрым носом в шею. Что-то неугомонное, спрашивал дед. Или мышей давно не нюхал? Кот ворочался, старался выговорить на кошачьем языке. Не понять что. Пустяки, думает дед. И сна нет как нет. Проворочился до полуночи. Взял железный фонарь, сачок, ведро и пошел на речку. Поставил у проруби железный фонарь, стал черенком постукивать по льду. Ну-ка, рыбка, плыви на свет. Потом разбил тонкий ледок, завел сачок и вытянул его полной серебряной рыбешки. Что за диво, думает дед. Никогда столько рыбы не залавливал. Да смирная какая, не плещется. Завел и еще столько же вытянул. Глазам не верит. Нам с котом на неделю не съесть. Очень плохо видно. Вот так попробуем. Посветил фонарем в прорубь и видит, на дне около кольца лежит темная рыбина. Распоясался дед Семен, снял полушубок, рукава засучил, наловчился да руками под водой и ухватил рыбину. А она хвостом не бьет, смирная. Завернул дед рыбу в пол, подхватил ведро с малявками и домой. Ну, говорит, котище, поедим на старости до отвала, смотри. И вывалил из полы на стол. А на столе вытянул зеленый плес, руки сложила, спит русалка. Личико спокойное, детское. Ой. Дед к двери ведро уронил, а дверь забухла, не отворяется. Русалка спит. Обошел дед понемногу, подвинулся поближе, потрогал, не кусается. И грудь у нее дышит, как у человека. Старый кот рыбу рассыпную не ест, на русалку смотрит, горят котовские глаза. Набрал дед тряпья в углу на печке гнездо устроил, в головах шапку старую положил, отнес туда русалку, да чтобы тараканы не кусали. Ай! Прикрыл решетом и сам на печку залез, да не спится. Кот ходит, на решето глядит. Всю ночь проворочился старый дед. Поутру скотину убрал, да опять к печке. Русалка спит.
Кот от решета не отходит, задумался дед. Стал щи из снитков варить. Горшок валится. Чаду напустил. Вдруг чихнуло. «Кот, это ты?» – спрашивает дед. Глянул под решету, а у русалки открытые глаза светятся. Пошевелила губами. «Что это, этот дед? Как чадишь? Не люблю я чаду!» «А я сейчас!» – заторопился дед. Окно поднял, а горшок с недоваренными щами вынес за дверь. «Проснулась, а я тебя было за щуку», – признал. «Половина дня прошла, сидят дед и кот голодные», – русалка говорит. «Дед Семен, я есть хочу!» «А я сейчас вот только...» Дед помялся. «Хлебец к женой у меня. Больше ничего нету. Я леденцов хочу. Сейчас я, сейчас». Вышел дед на двор и думает. «Продам овцу? Куда мне овца? Куплю леденцов». Сел на лошадь, овцу через шею перекинул и поскакал в село. К вечеру вернулся с леденцами. Русалка схватила в горсть леденцов, да в рот, так и все и съела, и, наевшись, заснула. Кот сидел на краю печки злой, урчал. Приходит к деду внучок Федька, говорит, сплети, дед, мочальный кнут. Отказать нельзя, принялся дед кнут вить. Хоть и не забавно, как раньше бывало, глаза старые, совсем не углядишь, а Федька на печку да к решету. «Деда, а деда, а что это?» – кричит Федька. И тянет русалку за хвост. Она кричит, руками хватается за кирпичи. «Ах ты, озорник! Никогда так не сердился дед!» Семен отнял русалку, погладил, а Федьку мыльным кнутом. «Ну, не балуй, не балуй!» Басом ревел Федька. «Никогда к тебе не приду!» «И не надо!» – замкнулся дед. Никого в избу не пускал, ходил мрачный. А мрачнее деда – старый рыжий кот. «Ух, недобрый кот задумал», — говорит дед. Кот молчал. А русалка просыпалась, клянчила то леденцов, то янтарную нитку или еще чего выдумала. «Хочу самоцветных камушков. Хочу наряжаться. Нечего делать». Продал дед лошадь, принес из города сундучок камушков и янтарную нитку. «Поиграй, поиграй, золотая, посмейся». Утром солнце на печь глядело, сидит русалка, свесив зеленый плес с печи. Пересыпала камушки из ладони, в ладонь смеялась. Дед улыбался в густые усы, думал, все бы на нее так и смотрел. А кот ходил по пустому хлеву и мяукал хрипяче мявом, словно детей хоронил. Потом прокрался в избу. Шерсть дыбом, глаза дикие. Дед лавку мыл, солнце поднималось, уходило из избы. «Дед, дед!» – закричала русалка. «Разбери крышу, чтобы солнце весь день на меня светило!» Не успел дед повернуться, а кот боком махнул на печь, повалил русалку, искал усатой мордой тонкое горло. Забилась русалка, вывертывается, дед на печь оттащил кота. «Удуши кота!» – плачет русалка. «Кота-то удушить!» – говорил дед. «Старого! Он меня съест!» Скрутил дед тонкую бечевку, помазал салом, взял кота, пошел в хлев. Бечевку через балку перекинул, надел на кота петлю. «Прощай, старичок!» Кот молчал, зажмурил глаза. Ключ от хлева дед бросил в колодезь. А русалка долго на этот раз спала, должно быть, с перепугу. Прошла зима, река разломала лед. Два раза... Прорыбала плотину, на силу успокоилась. Зазеленела на буграх. Куриная слепота запахла березами. И девушки у реки играли в горелки, пели песни. Дед Семен окно открыл, пахучий, звонкий. От песен ветер ворвался в низкую избу. Молча соскочила с печки русалка, поднялась на руках. Глядит в окно, не сморгнет, высоко дышит грудь. «Дед, дед, возьми меня, я к девушкам хочу». «Как же мы пойдем? Засмеют они нас». «Я хочу, возьми меня!» Натерла глаза и заплакала. Дед смекнул. Положил русалку за пазуху. Пошел на выгон, где девушки хоровод водили. «Посмотрите-ка!» – закричали девушки. «Старый приплелся!» Дед был барахтаться, ничего не помогло. Кричат, смеются, за бороду тянут. От песни, от смеха закружилась стариковская голова, а солнце золотое, ветер степной.
и за самое сердце укусила деда-русалка. Впилась. Замотал дед головой до крички. Бегом бежать. А русалка просунула пальцы под ребра, раздвинула и впилась зубами еще раз. Заревел дед и пал с крутого берега прямо в омут. С тех пор по ночам выходит из омута. Стоит над водой, седая его голова, мучаясь, открывает рот. Да мало что можно наплести про старого деда. Может быть, чуть-чуть страшновато. Чем-то поучительное, но определенно интересно. Я старалась очень. Пожалуйста, поставьте лайк, пишите комментарий. Всем спасибо за просмотр. Ой, ужасный дым прямо в глаза. Всем пока.